Конец. Мне мешают. Вот моя кошка. И мы сейчас будем показывать. О, круто. Вот одна из тех историй, о которых люди с теплотой с годом. Эй, Марли, познакомься. Эй, Марли, познакомься с видео. Началась она когда ты куда? в первый класс Маленький пошли красавец. ребята. Так вот моя кошка. Такая у меня кошка. Подписывайтесь на канал и ставьте лайк. Все по силам вам и жизнь. До свидания.